Был у царя генерал. Он сведения собирал. Спрячить рожу в бороду и шась по городу. Вонюхивает собака думающих инако. Эх, не весел генерал, а ли бою захворал, а ли в разу любился, а ли в кассу проиграл, а ли служба не мила, а ли армия мала, а ли в пушке обнаружил повреждение ствола. Докладай без всяких врагов, отчего на сердце враг. Я желаю знать подробно, кто, куды, чего и как. Был я давеч у стрельца, у Федота удальца, как узрел его супруг, так и брякнулся с крыльца. Третий день я ей беру саблю, в руки не беру. И мечтательность такая, так гляди, того помру. А на медне был грешок, сочинил было стишок, доктора перепугались, а война не будешь. Обошел меня стервец. А ведь знал, что я вдовец. Ну, поехал я в ту краю мне доставить во дворец. А проклятого стрельца, сей же часть стрелец лица, чтоб он не ошивался его зред нашего стрельца. Так умыкнуть ее нетрудно, да народ уж больно крут. Как вы знаете, чья затея? Порошок-то без. Дерзкий ночи стал народ, не клади им пальца в рот. Мы не жалуем Федота, а народ наоборот. Ты у нас такой дурак, по субботам, а не как. Место я должен министру объяснять любой пустяк. Чтоб худого про царя не болтал народ зазря. Действует строго по закону, то бишь действует тихоря. Но я уж тут как тут награжу тебя за труд. Кузнецам дано задание, орден к завтраму споют. Цельный день генерал ум в кулак собирал. Вспомнил на досуге об старой подруге. А ли шведушка тебя была? А ли тут по такой? Ой, милок, меня же ты выкори. И смотрите, добрые. Чайнахимия какая, чай природные дары. В ельном соке генерал есть природный минерал. А для мы из генералов ни один не помирал. Полна балка, я не хвор, отойдем-ка за бугор. Госпожа, я же и надел. Есть серьезный разговор. Ага. Есть у нас один стрелец. Дюжи грамотный стервец. Вот и вышло мне задание извести его в конец. О, только как башку срубить, так народ начнет трубить. Нет, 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 нет. Ну что это? Совета? Как хитрее. Ой, ну что ж, милок. Коль он так рятив и скоп, что с царем вступает в спор, пусть он завтра ему добудет шитой золотом коня, чтоб на нем была видна, как на карте вся страна. Добудить! Эй, это добытчика вина! Ай да папка! Ай да спец! Выпиляй на месту, мы это министром во дворец! Лучше смерцем не воды! Да ты, коли до беды, а с тобою я готовый! Хоть в разведку, хоть куды! Ну что ж, за добром плачу добро! Куницы, хош бобром, а не хош могу монетой золотом, а серебро. Ой, полный голод, не гроши, убери твои гроши, я же ем-то не для денег, я же ем-то для души, будет новая беда, приготовь меня сюда. Чай, блин, мясо не двери, чай, положи!